вычислить. Байков. Я же ему почти сам звонил, он мне отвечал. Мальчик, ты теряешь камеру. Ну что я делаю? Ну сфотографироваться мешает. Я не знаю. Звонили. Ну что, значит, 2 минуты занят, что так долго не отвечает? Выключай пока. Я бесплатный баланс, тебя нет. Походу у них какого. Ну ничего, выключай, и все. Не надо ничего общаться. А, ну, вот, пожалуйста. Ума. Если что-то случилось, я не знаю, что я как-то не спрошу. Если такое свои волнения действуют в этот фактор, то есть я работаю, чтобы писать. Будет я отвечаю.